Приехал товарищ Алекс. Hi, Alex. Hola. Уставший такой. Are you tired? Kind of. Вчера ездила отдыхать с своими друзьями в другой университет, уставший. Are you doing fine? Yeah, crazy weekend. Yeah. Went to UGA. Yeah, you liked it? Едят, друзья. Кормим. Рабочие тараканы. Ребенок голодный пришел, вернулся. Мясо ему нажарила. Таракан. С сыром. Френч фрайс тоже. Видите, какой хулиган. Таракан и баран, друзья, знают все. Он только может похвастаться двумя словами. И ест картошку жареную. Здесь мясо сейчас. У них 3 часа, непонятно, что это обед или ужин. Здравствуйте, мои дорогие зрители. Всех очень рада видеть на своем канале, друзья. Сегодня у нас воскресенье. Алекс приехал, как видели. Я вам вставлю. Но приехала со своей там, не знаю, посиделовки с мальчиками. Где-то они там в другом институте сидели. Ну, короче, уставший, не спал. Пошел, лег спать. У нас 5 вечера, он спит у нас сейчас. И мой ребенок хотел с ним поиграть, построить сооружение сзади дома, но не получается сегодня, потому что Алекс не в состоянии. Сейчас я вам покажу, как он у меня ездит. Окей. Хорошо. Угу. Хочет разбудить его, друзья. Не дает спать брату. Я говорю, пусть поспит. Он хочет, чтобы он ему помог с этой проектом его. Сзади, там, помните, начали строить. You did? They were pulling at me, thinking I was a little baby, but I actually ran them over my bicycle. No, I did not, but yes, I just get back to them. Like chasing them with McLaren. Ну, короче, друзья, наш матрас приедет на следующей неделе в пятницу. Вот. В пятницу матрас приедет. Все нам стало в $370, по-моему. Да, где-то так. Друзья, такие роллы сделала. Помните, покупала, которую рисовую лепешку, или как ее назвать, не знаю, завернула ли салатик, морковку порезала, и потом вот эти положили seaweed, не seaweed, а морские вот эти clams, что ли они называются, не знаю, их и креветки, которые в каску брала. Вот, посмотрите. А Лавру сейчас кушать. Я сама уже наелась, вкусно. You can come to the beautiful patio. There's amenities. Put your feet up. Interested? You can lie down. Изобрел вроде что-то здесь. Sit like this. You can practically sit. You want? This is the lie down outside section. Who wants to lie down? Yep, there. And if you feel like you want some inside vibes, thought of that too. So if you come, beep beep beep, please. She needs to walk by. Well, you actually had to come here to see it. There is a completely decked out inside. Pardon me, Mrs. House. Go away. Go away. Go away. Go away. It's good. You want to cook something here? You want to cook something in there? Cooking a potato. Oh yeah, okay. But if you need something to do, let me know, because he's... I put a potato in there. Ой, I ой, wrapped it up and put a potato in there. potato? Okay. It's right there. Oh, that's good. Они же картошку туда положили. There's a potato in it. I wrapped it a good job. Юля, how was your day? Yeah? I have some homework to do, but I don't have to do it because the field trip's tomorrow. And then she's not checking my binder, so I'm not bringing my book back tomorrow. So I can put the homework for tomorrow. How much you have? Well, tomorrow. Домашняя работа. Oh, I'll stay away from there. Smoke. It's dying.
Работает ребенок. Выкапывает больше, дырку делает больше, друзья. Шлепка. Будет грязный. В школу только пришел, но ему хочется работать. Взял вот такую-то штуковину. Вчера, друзья, они жгли огонь, я вам ставлю. Соедини несколько видео. И потом огонь был очень такой хороший. Много нажгли. Ноги. Юля, ноги у тебя чистые будут. Ну и вот, нажгли много. И туда я потом положила мясо, друзья, оно запеклось. Работяга мой хочет расширить дырку. Это уже грязный, да? Что теперь? Это школьные штаны, между прочим, новые. Ой, фью. Ну да. А ты что, не знал, что ли? Ты же в них пришел со школы, Лав. Ну что теперь уже? Будем стирать. Oh my god. Удобнее острой стороной. Oh my god. Камень, что ли, там? Камень, по-моему, Лав. Накопать хочется. Алекс у нас дома тоже отдыхает, спит, друзья. Высыпается у нас. Покажу вам, что я готовила сегодня. Чебуреки сделала, уже почти закончились. У нас все уминается за один день. Покажу вам. Ага, раскопал, друзья. Делает лесенку внутри. Молодец. Хорошо. Копальник мамин копает. These stairs are for anything, like if you want to walk down and install a beam. Like, for example, look, you get out. Instead of like Чистый walking какой, друзья, down, смотрите. you can kind of, Ага. А, да, вот тут показывает, что удобно с лестницей. instead of like jumping and stuff, risking breaking your ankle. Угу, ну правильно, так удобнее будет. С лестницей удобнее. Друзья, готовила чебуреки, 20 штук, 3 штуки осталось. Просто хочу показать, какие они вкусненькие. 3 штуки папе оставили на ужин. Все съели за, ну что, 15 штук. Я, Алекс и Алвара одну съел, я 2, и Алекс штук 5. Ну, короче, вот сколько осталось. You don't want to get hit by the pants, do you? Уходит, уезжает, друзья, папник. Завтра у него институт, ему надо ехать. Сегодня на 2 дня, у них в понедельник, во вторник был отдых. Сегодня у него поотдыхал, надо ехать. Завтра приедет опять вечером. Are you coming today or tomorrow? What do you think? Окей, Алекс. That's good. Good. Tomorrow. Окей, see you, Алекс. Text me if the internet How you goes have? back on. Yeah. He's dusty, love. You need to go shower. Смотрите, какой грязный. Эти штаны надо здесь снять. Сними прямо у входа. Грязные, давай, я буду вытряхать. Куда ты пошел? Ну ладно. Alex, come here, Oliver. Okay. Смотри. See you, Alex. Come, love. Take your pants off. Alright, I'll see Okay, you tomorrow, Alex. See you, love you. Bye, Alex. Okay. Отправился в путь, дорогу дальнюю. Завтра приедет опять. Друзья, наши соседи уже украсили. Посмотрите. Страшилки висят, видите, привидения на дереве. Так обычно всегда украшают к Хэллоуину. А я сейчас жду свою подружку Линк. Мы должны идти играть в теннис. Но не знаю, друзья, посмотрите на эту погоду. Хотя написано там 60% дождь, через там 20 минут начинается. Надеемся, может быть, нас... Упс. Упала моя ракетка. Видите? Вот она. Ах. Вот. Еще зонт взяла, говорю. Бутылку с собой взяла всего. И опять теперь бутылка упала. Вот они валятся у меня. И все одной рукой. Все одной рукой. Вот мои принадлежности. У соседа вчера он украшал. Видите, сделал кладбище здесь. Но мы не справляем, друзья. Такое дело не делаем.
Здесь у нас американцы таким делом занимаются, но мы все-таки не американцы, просто здесь живем. Как говорится, полностью не вошли в их культуру. Но это невозможно сделать. Наши дети, может быть, в будущем будут таким заниматься, а мы нет. Ну, не знаю, у меня Алла как-то так себе тоже относится, София, Алекс тоже. Вон они, видите, двери, дома украсили свои. Чудовище повесили, там, не знаю, видно вам, сейчас я их постараюсь вам увеличить. Вот так, видно, нет вам тут? Эти висят привидения. Ну, глаза вот здесь как будто. Но мы так не украшаем, я ничего не делала. Друзья, наигрались мы в теннис, посмотрите, какие мокрые, измученные, уставшие. Сейчас пойдем домой. О, сейчас надо еще мячи собирать. Погода такая, посмотрите, какая серая. Ну ничего, мокрая какая. Ну зато напрыгались. Сегодня не очень нас было, потому что у моей подружки было вчера ей проверять кишечник. Она, считай, под анестезией была. Помните, у нее были проблемы с кишечником. Проверю, и все нормально. Ну, как бы никакого рака, ничего такого нет, друзья. Поэтому она сегодня отходит. У нее сил нет, как у меня. У меня тоже, я лентяйка просто, нет сил, а у нее просто это, она болела. Ну, как бы не болела, а просто после процедуры. Увидимся, друзья. Вернулся ребенок уже. Поднимает вес. I didn't expect you that early, though. I thought you'd come later. I started on 3:30 today because it was on a project, so I beat traffic. Why do you have Oh, It okay. was still a little bit, but it wasn't that bad. Окей. Well, try to pick. Oh my God. Тяжелый, Ляля, не поднимай. I have my stuff. But, like, Друзья, он решил переехать к нам. Все перевозит свое. Помните, я говорила, он жил у нас в этом, ему надоело эта общага. Не хочет он там находиться в этой грязи. В грязи не хочет находиться, хочет здесь с нами пожить. У него 2 семестра до окончания университета. Этот семестр еще не закончился. Но он уже там, ему, с кем он делил комнату, они решили ему заплатили там за сколько, даже если уже там он просто не хотел, друзья, быть. Знаете, это все в этой грязи жить там. Я же видела, показывали, многие вы комментировали, говорили, ой, да неплохо, там же общежитие, но это кошмар, друзья, это грязь, и там вот эти гулянки у них по субботам, воскресенье, он у меня не пьет, не курит, и мне ему не нравится, короче, он поэтому решил вообще полностью оттуда выехать. Я говорю, у нас дома чисто, воздух свежий, у нас в деревне, посмотрите, все сравнительно с Атлантой. Атланта вся грязная, воздух тяжелый. waterproof bag. Oh, that's cool. We already have like a $300. That's good. You can take with us. I could Put in your have bag. something else. Ребенок мой помогает. Ребенок от радости, что брат у него I still have like a good приезжает. amount of stuff. Not too much, like one more carload. That's But I'll okay. get it tomorrow. That's fine, that's fine. I could hold some more stuff. Ну, короче, друзья, решил I переехать. could Мы hold говорим, some more давай. stuff. Ну, ему когда говорили мы раньше, он I все... could hold more stuff. This has my camera and stuff in it. Мы ему все говорили раньше, говорю, давай, переезжай, зачем тебе это надо, грязь там, это. Он, как бы все хотел отдельно, туда-сюда. I could hold some more А сейчас вот stuff. пожил 2 года I там, could hold some надоело more ему. stuff. It's more efficient if you don't take everything at once. No, I need something to hold this hand. Balance. Нести ему хочется еще побольше. Тяжелый ляль-то. Ну, короче, друзья, вот, переезжает назад. Я он будет жить в комнате Алвара. Алвара комната будет теперь Алекса комната. Раньше она его была комната, а Алвара комната будет Софина комната. Oh yeah. Все будем перекладывать, все покажем, как обустроим, все как что. Он доволен, все переезжает. Это он не все перевез, он говорит, мне еще надо завтра. У него еще завтра вещи. У него институт, надо ехать туда, и завтра он еще заберет свои вещи. И уже остальное перевезет завтра. Ну, рад он. Самое главное, чтобы рад был. Я ему всегда говорю, в определенном возрасте дети вас не слушают, друзья. Это такой возраст был, вот как раз от 18 до скольки? От 18 до 20, я бы сказала. Знаете, независимость, туда-сюда. Родители надоели. Но сейчас уже перерос он это. И будет теперь хорошо дома. I look like
This is so much cooler than Sophia's. Клавиатура тоже. Он там сейчас установит все свои барабаны, все свои пианино, гитары. Целый этот устроим. Концерт для вас, друзья, заснимем. Радости у ребенка. У ребенка столько радости. Решили, друзья, избавиться от всей кровати. Им она не нужна, оказывается. Вот эта вот кровать. Уберем ее в гараж. Алексу она тоже не нужна. Она говорит, она такая огромная, занимает столько места, говорит. Пусть лучше один матрас там лежит. Ну, короче, хотим избавиться от кровати. Все, смотрите, здесь какой бардак. Все вывезла. Все вытащила отсюда. Аловра вещи. А, вот это, наверное, тоже надо убрать. Еще не убрала. Там покажу вам, какой у нас бардак. Здесь, смотрите. Видите, какой кошмар. Все это мне надо сюда перевозить. Здесь у нас вообще матрас стоит. Ах, здесь Алекса. Ну, короче, все перевозим, перекладываем, Все это сейчас у нас займет время. Друзья, как выглядит все. Стола у Алвара, конечно, пока нет. Надо купить его. Поедем, наверное, завтра или послезавтра. Ему нужен стол. Его картину повесили. В смысле, картину. Штуковину куда-то. Все цепляет он. Полка его. Все, конечно, на полу, но я убралась. Видите, как стало чисто. Кровать его здесь. Полка. Одежду все убрала сюда. Все развесила. Все там немножко темно. Все убрано, короче, все. Аккуратно. Здесь телевизор будет. Он хочет сюда поставить телевизор. Вот еще здесь бардак. Они здесь собирают полки Алексу теперь. Вот полочки. If you can't assemble an IKEA shelf, you don't know. Oh my god. This man can't assemble an IKEA shelf. Пожалуйста, что This IKEA shelves are made for children to assemble. Он говорит, Yes. легкие, говорит, полки не может собрать. These are IKEA sets. You cut yourself with an IKEA set. Alright, come on, son. Papa. Помогал ему, друзья, таскать, ездил к нему. No, this is like Этот- the Carnival Market. Careful, I'm not putting my weight on it. В общежитие, друзья, ездил. Помогал ему везти все это. Представляете, вот эти все мешки. Ну, короче, все. Вот. Решили разобрать полностью кровать. Кровать убрали, гараж убрали. Не нужна ему кровать. Вот. Сегодня у нас весь день. У меня уборка была 4 часа. И я до сих пор, смотрите, какая у меня свалка здесь вообще. Все упадет у меня тут от моей свалки. Вон, смотрите, сколько вещей. Это все я стирала сегодня. Вот сейчас надо все еще складывать, стирку все это разбирать. Друзья, The TV would look good there. полочку поставили, собрали. Молодцы. I don't think it has Sebastian's number. Скрипит у нас здесь пол с этой стороны, наступаем. Alex, John will get it. John will, but yeah, it just will take some time. Ляля, идите, искупаться надо. Oh, spots. I don't have to. Искупаться. School spots. Why? See? Ну тогда спать, уже 9:06. Yeah, it's not shit. We'll do it all tomorrow, don't worry. I won't touch the music room. What do you have to do else, Alex? Just to get the setup. I just left something outside. Just like my bathroom bag. It's like no one's